Шел по улицам Бог, слушал мысли прохожих, и в невидимом сердце кольнуло иглой. Каждый третий твердил: «Ну за что мне все? Боже, не хочу я так жить!» Думал каждый второй. С интересом прислушался к мыслям мужчины. Прицепилась к бедняге тоска, словно спрут. У него накануне украли машину. Хорошо, что не жизнь, а машину найдут. Улыбнулся Создатель едва уловимо и взглянул на красавицу с рыжей косой. А ее перед свадьбой бросил любимый, променяв на свободу семью и кольцо. Хорошо, что сейчас верным мужем не стал бы. Он от больших страданий тебя уберег. Он всегда таким будет, красивым, но слабым. «Разве этого хочешь?» — спросил ее Бог. Но никто не услышал его откровений, только ропот и стон с переходом на крик. Если б поняли люди, всему свое время, научились бы жить и ценить каждый миг. Каждый день стал бы новым открытием счастья, и желание жить никогда б не прошло. Если б поняли люди хотя бы отчасти, в каждом плохо всегда есть свое. Хорошо. Живое слово.